крепче держи. Локоть повыше. Орден стройся, командует наш капитан. Это он сделал так, что отряд обезьян стал пехотой. Впереди щитоносцы и рыцарство цвет, что гордится недаром по нескольку лет белой котой. И за ними не сразу заметишь ты нас. Нет щитов, капеллины, военная грязь. Ничего, что оружие без гарды. Двое подпереть строй и ни шагу назад. Остальные мечам нас прикрыл первый ряд. Дело сделают гладко свое алебарды. Только не порежься, малыш. Иисус, вот здесь. Даже клинком дотянуться можно. Не так часто, как меч, наша дура свистит. Но уж как попадет, то противник с копыты в сторонку. Древко между коленей, играем ва-банк. Ты когда-нибудь видел? Как падает танк, это громко. Где стоят мантилеты, там будут дрова. Алебарды вперед, делай раз, делай два. Древко пляшет в бойцовском азарте. Каждый этим азартом, как водкой пьян. Вот мы ловим конец, не звучит «Позря!» Воздадим хвалу Господу и алебарде. Воздадим хвалу Господу и алебарде. Готовимся и выходим. Ну, победа или разгром? Боги досадно молчаливы на этот счет. Зато обещали, что скоро я лично узнаю, каково на том свете. Когда ты умрешь? Через неделю, вместе жутко напоминающим Аид. Боги, как всегда, щедры на намеки, но скупы на детали.